Добрый день, вы смотрите YouTube-канал 7 на 7. Меня зовут Максим Поляков, и это программа «Камин». Мы продолжаем подводить итоги года. И сегодня я рад приветствовать с нами на связи журналистка и автор телеграм-канала «Православие и зомби» Ксения Лученко. Добрый вечер, да. Ксения опубликовала пост в своем телеграм-канале, который называется «Итоги года. Главные события 2024 года». Вот, например, номер один там – это лишение сана настоятеля храма Святой Троицы в Хохлак протоиерея Алексея Уминского. Оно на первом месте во многом, наверное, потому что для Ксении это личная история. Но наш разговор я бы хотел начать с другого, с пункта номер 2 в этой подборке. Вы пишете, Ксения, что вышел наказ Всемирного Русского Народного Собора, общественной организации, которую создал и возглавляет патриарх Кирилл, о русском мире. И война в Украине официально там названа священной. Казалось бы, ну чему уж удивляться к концу третьего года войны, но вы отметили это событие. Расскажите, почему? Ну да, я поставила вторым номером ровно потому, почему вы говорите, потому что как бы в том, что церковь поддерживает войну, новизны никакой нет, это уже вот почти 3 года продолжается. Вот. Ну и, собственно, не было у меня никаких сомнений в самом начале. Мне было понятно, что если вдруг они пойдут против, то это будет уже какое-то совершенно чудо, как бы не относящийся как бы как бы к сфере формальной логики, да, который можно проанализировать весь путь как бы РПЦ последних там, десятилетий. Вот, поэтому, да, но наказ этот важен чем? Во-первых, ну, все-таки таких формулировок не было. Изначально они тоже говорили там про СВО, про какие-то такие обтекаемые, в общем, это довольно все выглядело, и вот эти все совсем воинственные вещи говорили обычно либо православные блогеры, там тоже есть такой пул как бы Z авторов, либо люди вроде Константина Малафеева, протоиерея Андрея Ткачева, там круг вот телеканал «Царьград». Все-таки официальная риторика была, она не то чтобы была сильно мягче по содержанию, но по формулировкам она была помягче. Это раз. А во-вторых, дело в том, что это все-таки официальный документ. Да, тут опять же есть такое лукавство, потому что это Всемирный Русский Народный Собор, это формально не церковная, как бы, то есть он не от имени церкви вещает. Формально это общественная организация, которую митрополит Кирилл создал, еще будучи, в общем, довольно далеко от Патриаршего престола в начале 90-х, это был 93-й год. Насколько можно понять, отчасти это была реакция на исход вот осенних событий октябрьских 93-го года. Я сейчас не буду их просто никак называть, потому что нейтрального наименования до сих пор не существует. Но, тем не менее, вот эти вот консервативные, скажем так, силы, которые были обижены и чувствовали себя плохо, да, по итогам вот 93-го года, часть из них примкнула вот к этой церковной группе, которая создала Всемирный Русский Народный Собор, который вовсе не был никаким могущественным органом, но митрополит Кирилл, который в те годы слыл большим либералом, он его использовал именно как такую, так как церковь у нас официально, что называется, вне политики, ну, мы понимаем, да, с годами особенно стало ясно, что вне политики это значит поддерживаем курс государства, а вовсе не вне. Вот. А вот это такая площадка, она как бы вне церковная, она никак в уставе Русской Православной Церкви не прописана, никакого вероучительного значения не имеет, но вот это такая площадка, на которой церковь собирает общественные, политические разнообразные силы. И там и Путин неоднократно присутствовал, и как-то, по крайней мере, всегда направляет приветствие в последние годы. И разные другие, в общем, вполне статусные люди. И в этом смысле, конечно, документ – это такое политическое заявление организации, председателем которой является патриарх, и, собственно, это его организация, скажем честно. Вот. А при этом довольно сильно это повлияло. Ну, то есть это вообще умопомрачительный совершенно документ. Там и про русский мир написано, у которого границы гораздо шире государственных границ нынешней Российской Федерации. Ну и много чего еще. Довольно большой документ. И вот, да, в частности, война названа священной, в которой Россия и ее народ защищают единое духовное пространство Святой Руси и защищают мир от глобализма и проклятого Запада. Она имела достаточно большое значение для тех частей Русской Православной Церкви, которые продолжают существовать за границей, в частности, для Эстонии, например. Это имело
значение для международных организаций экуменических, в которые РПЦ до сих пор входят. То есть они вдруг до них стало доходить, что церковь это не просто так. То есть раньше им это было не очевидно, потому что даже вот глава этого Всемирного совета церквей выпустил некоторые тоже письмо в ответ на этот наказ. Вот эстонское государство вызвало эстонских митрополитов православных и МВД и попросило объяснить. Ну, они, естественно, говорят, что это не церковная, это вообще общественная организация. С другой стороны, почему мы должны вообще за это отвечать? Ну, в общем, с юридической точки зрения логика их, в общем, вполне верная. Мы, может быть, про эстонскую церковь поговорим чуть попозже, но вообще, да, вот действия Русской Православной Церкви, особенно ее приходов за рубежом, они, ну, как бы вот как-то эхом разносятся, и теперь непонятно, что делать тем людям, которые находятся за рубежом. Но давайте сначала от тех, кто остается внутри России. Вы немного говорили уже в этом году, я спрашивал у вас о том, что происходит с теми священниками, которые должны читать молитву в поддержку войны, да, ну, я простыми словами говорю, но они не хотят этого делать. Скажите, вот с какими, скажем так, итогами мы подходим к концу года? Репрессируют ли этих людей или им удается все-таки каким-то образом, ну, и молитву не читать, и последствий за это серьезных не нести? Ну как, не читать и не нести последствий удается, пока не написан донос. Ну, это так же, ну или там не настучали устно, но это так же, как везде. Собственно, вообще по доносам у нас власть реагирует, церковная в том числе. То есть если становится это известно каким-то образом, и если нет каких-то специальных договоренностей со священноначалием, потому что епископы же тоже не все разделяют позицию патриарха Кирилла, мягко скажем, и некоторые довольно снисходительно относятся к своим священникам, если они публично не подставляют. Но таким образом эти священники отчасти заложники хорошего к ним отношения, да, потому что они бы, может, и сказали что-нибудь публично, но их же тут вот столько лет прикрывают, что же мы будем неприятности устраивать человеку, который к нам хорошо относится. Я это так подробно рассказываю, потому что это вообще логика, которая свойственна не только церкви, это в России так много сейчас работает. Поэтому далеко не все люди, которые сидят тихо, они это делают из страха за себя. Они просто не хотят подвести как бы вышестоящих своих там руководства, которые к ним по-человечески хорошо относятся и помогает. Такое тоже, в общем, довольно распространено. Ну вот, а так, если доносы, если нет вот этих специальных отношений, то, в общем, да, репрессии какие-то продолжаются. Понятно, что пока не было никаких уголовных дел в адрес духовенства, ну, потому что церковь старается сразу избавиться. Ну, вот как с Уминским было, там был сигнал, очевидно, со стороны светских органов. И патриарх мгновенно от него избавился, чтобы, если что, сказать, а это уже не наше. Ну, как бы, если вы будете сажать, то это мирянин. Мы тут ни при чем, делайте с ним, поступайте по закону, как хотите. Ну, то есть в этом же был плюс-минус смысл. Вот, и таких случаев были и другие, просто менее яркие, менее известные, менее значимые, ну, с точки зрения публичного пространства. А так, ну вот мне буквально на днях один мой знакомый священник показал очередной указ о запрете. Ну, в общем, Ксения, еще последний вопрос в этой теме. Я от одного из священников слышал, что теперь, ну в этом году, особенно в этом году, он стал бояться прихожан. Вот именно то, о чем вы говорите, что напишут донос за то, что он скажет. О чем это говорит? То есть это же, наверное, говорит и вот о атмосфере, о том, что изменились позиции. Как вы это объясняете? ну, я тоже неоднократно такое слышала от людей из разного возраста, из разных епархий, из разных регионов, что да, теперь, прежде чем открыть рот в церкви, в том числе для проповеди, еще 100 раз подумаешь, что сказать, чтобы потом не было серьезных неприятностей. Ну да, о чем это говорит? О том, что, в принципе, что в обществе происходит, то и в церкви. Ну как в школе, ну, как в любой там публичная профессии, публичной деятельности. Давайте про Алексея Уминского. Его лишили сана, настоятеля храма в Святой Троице в Хохлах. Это очень известный храм и приход. Я вначале сказал, что это и ваша личная история, потому что вы ходили, да, вы были прихожанкой. Ну да, я была прихожанкой, но не настолько активной, что вы прям, ну, я не все годы своей церковной жизни ходила к отцу Алексею, и просто у нас с ним, ну да, последние годы, да, я ходила в основном в Троицу в Хохлах, но
У нас с ним просто, ну, давние личные, там, дружеские отношения, я бы так сказала, это больше. В моем случае скорее так называется, чем то, что я могу как-то от имени прихожан выступать, потому что нет, я была очень тихой, незаметной прихожанкой, ни в каких приходских активностях почти, кроме там всяких праздников, не участвовала. Алексей Уминский, он перешел в Константинопольский патриархат, и можно ли сказать, что вот эта история, его личная история, скажем так, не завершилась, у нее положительный исход, и во многом благодаря тому, что это, в смысле, это именно Алексей Уминский, его репутация. Если бы, возможно, кто-то другой из священнослужителей попадал в похожую ситуацию, то, наверное, сценарий был бы другой. Ну, то есть я хочу сказать, это скорее исключение, да, в ситуации, или Нет, это... нет. Про отца Алексея просто большой резонанс. Но так у меня сейчас просто нет перед глазами статистики, но первый священник, который лишили сана в Московской патриархии, патриарх Варфоломей это решение как бы отменил, это был отец Иоанн Коваль, которого, собственно, о существовании которого мы узнали благодаря этой истории. То есть он был вполне тихий, скромный музыкант по профессии, пианист, священник, уже много лет уже служил. И у него была ровно та же проблема. Он читал слово, заменял слово «победу» на слово «мир» в молитве в этой. И ему не простили даже этой вольности. Вот. И есть еще несколько человек, которые точно так же патриарх Варфоломей к ним отнесся. То есть нельзя сказать, чтобы это была прям какая-то регулярная практика, поставленная на поток, по той причине, что, ну, как минимум, да, во-первых, там каждый случай довольно индивидуальный, а во-вторых, потому что патриарх Варфоломей не может принимать в клир священника, у которого нет места для служения. А Константинопольский патриархат, особенно для священников, которые не владеют иностранными языками, он как бы не резиновый. То есть они сначала должны все-таки, ну, понять, где они будут служить, и потом уже вот писать эти бумаги с просьбой восстановить в сане. Вот, то есть это довольно просто сложная процедура, но в тех случаях, когда все как-то складывается, то оно и складывается. Вот. То есть тут нет такого, что отец Алексей... Понимаете, это у нас какие-то наши как бы селебрити, они не переводятся в зарубежный контекст. Ну да, но есть вот какой-то протоиерей Алексей, вот патриарх Варфоломея первый раз в жизни видел, там привели знакомые. Ну как это, как со всеми. Просто отец Алексей очень хорошо говорит на иностранных языках. Он просто очень хорошо образован, это ему помогло, да, он говорит там французский, он вообще учитель французского по образованию. А итальянский, английский, это, конечно, сильно помогло ему просто как-то обустроиться. Но сказать, что это благополучный исход, но он, конечно, благополучный в том смысле, что могло быть гораздо хуже, но это все равно очень тяжелый опыт и совершенно несправедливая ситуация. И для многих людей, оставшихся вот прихожан, это, ну, это суровая история. То есть это, ну, я сейчас не буду углубляться в какие-то там человеческие отношения и так далее, но, в общем, это затронуло тысячи человек буквально без преувеличения и в Москве, и тех, кто как бы раньше уехал, но дело не в этом. Вот, и я ровно поэтому, не потому что у меня какие-то там личные пристрастия к отцу Алексею, поставила это в список событий года, потому что это очень знаковое событие на самом деле. Был большой московский приход. Отец Алексей там служил с 93 года. Это был стандартный московский приход. Он никогда не был никаким там либералом, обновленцем, там ничего такого не было. И вот этот разгром такой безжалостный по причине того, что отец Алексей просто никогда не врал и никогда не занимался там или заблюдством, или там служением власти, а просто, ну, занимался своим христианским служением как священник. То есть именно потому, что это такая эталонная ситуация, она, помимо каких-то личных отношений, она просто очень знаковая, что, ну, если уж даже отца Алексея, то на что рассчитывать бедным провинциальным антивоенным священникам, у которых нет такой широкой поддержки?
Ксения, я сегодня чувствую себя немножко даже в глупой несколько ситуаций, потому что задаю вам вопросы, на которые вы в течение года отвечали, но мне важно их еще раз задать, потому что это конец года, и ситуация, ну, она динамичная, она меняется. Вопрос, собственно, с прихожанами. Я помню, что в одном из интервью моим коллегам в федеральном медиа вас тоже спрашивали, а что с этими людьми? Вот люди привыкли ходить к одному человеку, там есть сообщество, появилось давно сообщество, и Алексей Уминского убирает, ставит другого человека, взгляды которого, да, на некоторые вещи радикально расходятся с тем, что какие взгляды были у Уминского. И что в этот момент делать людям? Вот наверняка вы общались с некоторыми людьми. Что происходит, что произошло с людьми, которые относили себя к приходу? Ну, конкретно с этим приходом там очень все по-разному. Вот, то есть там есть люди, которые продолжают ходить, потому что они считают, что это, ну, это наше, мы это строили, мы много лет в это вкладывали душу, это наш дом, и почему мы должны отдавать? Поэтому они продолжают просто стоически как бы хранить очаг. Хотя, ну, я сейчас не буду никаких оценок этому давать. То есть мне кажется, что это иллюзия, с одной стороны. А с другой стороны, а вдруг окажется, что они были правы, а мы нет. Мы же не знаем, как дальше жизнь сложится. А вот есть те, кто ушел, есть те, кто совсем ушел, по-разному. Есть уехавшие тоже среди вот... Я как раз была у отца Алексея на Пасху, и просто съехались люди со всех концов земли. Это так удивительно, что мы раньше виделись в московском храме, а теперь вдруг... Причем каждый думал, что он один такой умный, приехал поддержать батюшку. И потом такой, ой, здравствуйте. Вот. Это было довольно забавно. Да, но на самом деле, что делать людям? Вот тут вчера было опубликовано обращение, которое как раз отец Алексей был одним из тех, кто его подписал, там несколько священников из уехавших, и они написали такое, там не только священники, но и миряне, такое обращение к друзьям с попыткой ответить как раз на вопрос, что делать. Вот что делать тем, кто не может продолжать ходить в церковь, потому что потому что он не может слушать эту молитву и не может разделять то, что произносит в священноначале. К тем, у кого вот так же батюшку запретили, лишили сана или еще что-нибудь. К тем, кто вообще разочаровался в церкви, не хочет туда ходить. И там такие нормальные, богословские, спокойные попытки найти ответ, без всякой дидактики, без каких-то политических призывов. Текст опубликован, извините, я прорекламирую, но просто очень хороший текст на Moscow Times в отделе мнения, просто площадка для публикации, но его где-то еще, наверное, можно найти. Там просто нормальные человеческие формулировки, что собирайтесь просто, друзья, дома, не... Ой, простите, у меня тут собака лает, извините. Дусь, заткнись. Тихо. Извините. Собирайтесь по домам, пейте вместе чай, читайте Евангелие, молитесь просто. Оставайтесь, ищите единомышленников, собирайтесь дружеским кругом. И это, в Евангелии написано, где 2 или 3 соберутся во имя мое, там и я среди них. Вот, такие времена. И мне кажется, довольно утешительный текст, особенно тем, что он очень именно написан как нормальный христианский текст. То есть там нет политики такой нет никаких призывов. Еще один пункт в вашем списке, он про Троицу, про икону Андрея Рублева. Она была окончательно передана РПЦ и теперь находится в иконостасе Троицкого собора Троица Сергиевой Лавры. Мы помним этот, назовите это сериалом, да, как ее передавали, как за это боролись, как многие деятели культуры говорили, что хранение ее в таких условиях, которые предлагает РПЦ, оно просто губительно собственно, для этой иконы. И была надежда, что, вы знаете, как-то у некоторых людей, вот они ее там поддержат, выставят, Путин приедет, посмотрит, и вернут в какой-то момент. Но этого не произошло. Как вы так киваете головой, как будто надежды изначально не было. О чем это говорит? Расскажите, о чем вся эта ситуация говорит, по вашему мнению? Да, надежда была до последнего, на самом деле. Нет, когда ее уже выдворили в этот иконостас, надежда уже закончилась. Но до того она все еще оставалась, потому что были там и журналистские всякие расследования, и другие утечки о том, что, в общем,
Министерство культуры и чиновники, управляющие культурой, они все были не за. И там были разные попытки все-таки это предотвратить, потому что было понятно, что для иконы это губительно. Да, история началась, на самом деле, сериал начался еще в 2008 году, насколько я помню, первый раз про это заговорили. Я тогда ошибалась и говорила, что это какой-то алармизм, что никуда церковь никого забирать не будет, что вы там, лишь бы там на церковь наехать, ну, короче, вот, я была не права, потому что мне тогда казалось, что это совершенно фантастическое какое-то допущение, что это какой-то просто антицерковный накат, потому что, ну, это же невозможно. Но оказалось, что все возможно, поэтому этот сериал продолжается долго, правда, с длинными перерывами, с длительными. И да, до последнего было неясно, там была вполне, одна из версий была вполне убедительная, которая мне очень понравилась на том этапе, на котором она была уже, когда уже что-то, было ясно, что в Третьяковку она не вернется. Петровский сказал, довольно публично, директор Эрмитажа, который ясно был включен во все эти обсуждения, что, ну вот в Лавре же есть храм Святого Духа, маленький. Ну, можно же ее туда поставить. И, в принципе, это была довольно здравая идея на том этапе, потому что действительно там есть храм, в котором служат там несколько раз в год, 2-4, но не больше 4. Он небольшой, и его действительно, ну, можно было, затратив кучу, естественно, денег, но тем не менее, они же там, кажется, не считают, переоборудовать в такой музей одной иконы. Да, что вот если вы хотите, чтобы она была в храме, ну вот она будет в храме. Но при этом он будет вот такой, да, оборудованный, там будет нормальный климат, там ее будет хорошо видно. И, в общем, это, конечно, странное решение, чтобы посмотреть на один памятник, надо ехать, да, сколько там, километров 70 с Сергиев Посад от Москвы. Но, во всяком случае, это было, ну, это имело бы, наверное, какой-то смысл и выглядело как здоровый компромисс, ну, по крайней мере, с моей как бы позиции, да, когда это все вчиталось. Но так это, видимо, это обсуждалось, судя по тому, что Петровский это вынес уже на журналистов, он публично сказал. Но как-то нет. И меня совершенно потрясло именно то, что они очень хотели ее вставить туда, откуда взяли. То есть такое ощущение, что это такой магический какой-то жест, как будто если ты вот ее вставишь, она вот, ну, как кусочек пазла, и вот мы эти святые времена там какие-то мифические так и вернем. Потому что вот все должно быть как было. Сейчас мы воссоздадим как было, и вот эта вот Святая Русь, которую мы, значит, с помощью священной войны защищаем, она куда-то вернется. То есть мне кажется, что это правда какие-то религиозные, мистические, суеверные верования, но то, что они происходят на таком уровне, вот это потрясает. Потому что они ее туда вмонтировали, в этот иконостас. У меня вот, ну, знакомая была там. Она говорит, ну, ее, конечно, там вообще не видно. Ну, понятно, там темно. Люди туда приходят вообще в этот храм поклониться мощам Сергия Радонежского. Ну, там всегда, вот сколько я помню этот храм, там все время суета, толпа, потому что, ну, как там же святыня такая великая русская. И кому там нужна эта троица? Совершенно непонятно. Спокойно вставала копия, и все с ней было хорошо. Но тут смысл в том, что вот то, что было, вставить туда, куда было. Поэтому никакие компромиссы с этой точки зрения, что другой храм в Лавре, что Третьяковка, это одно и то же. Есть ли, Ксения, извините за, может быть, несколько наивный вопрос, есть ли хоть малейший шанс, что позиция тех людей, которые говорят, ну, икона рано или поздно, ну, она будет повреждена так, что, ну, что всем от этого будет хуже. Есть ли шанс на то, что эти люди и их мнение победит в споре о том, что ее нужно переносить в более подходящие для такого исторического документа, памятника, если так можно сказать, да, условия? Я, к сожалению, не владею сейчас вот оперативной информацией от искусствоведов о том, как обслуживание этой иконы теперь будет организовано. Ну, потому что, насколько я помню, одним из условий Министерства культуры, там же еще очень интересно, как это юридически оформлено, они ее доставили на своем балансе, насколько я понимаю. Ну, то есть они же не передали патриархии на баланс. В патриархии нету, ну, там нет штатных единиц хранителей иконы, там, искусствоведов и так далее.
они все как бы люди государственные. И таким образом, как-то вот она передана физически, но не передана юридически. Вот кто за нее отвечает? Мастерские гербаря за нее теперь отвечают. Вот я этот момент, честно говоря, не очень для себя уяснила, хотя, наверное, в нем можно разобраться. Вот, понятно, что в Третьяковке нет, но вот грабарь за нее отвечали последние месяцы. И с какой-то периодичностью, там даже прописано в этом акте передачи иконы, он же существует, они же подписывали министр культуры Любимова и патриарх, насколько я помню. Вот, там в этом акте же прописано, с какой периодичностью искусствоведы должны ее как бы оценивать и смотреть, что с ней происходит. Но вот как это будет реально осуществляться на практике, не очень понятно. Ну, наверное, они продумали, как это технически будет сделано. И что будет в случае, если она начнет стремительно ухудшаться, неизвестно. Я думаю, что все-таки вот та сторона как бы в министерстве и среди искусствоведческого сообщества, кто был резко против, я думаю, что они предусмотрели такой вариант. Ну, хотелось бы надеяться. И, может быть, смогут ее забрать на реставрацию, если будет очевидно, что ей там плохо. Вот. Но на самом деле, опять же, тут очень странно, потому что, с одной стороны, абсолютно все, то есть это полный консенсус всех искусствоведов, экспертов, что она не может пережить это все. Вот эти потрясения, да, там и смену климата, перевозки, и нахождение в совершенно неприспособленном для памятников такого уровня месте. Но, тем не менее, стоит. Не знаю. Будем следить за развитием событий, но, к сожалению, у меня лично надежды мало. То есть если что-то супер неожиданное не произойдет, или, может быть, скажем, ну, какой-то просто новый человек на посту в РПЦ появится, который, ну, как-то по-новому взглянет, ну, или договорится с теми, кто находится в Кремле или в администрации президента. Потому что, извините, ну, то есть я, может быть, как бы параллель проведу не очень явную, но все-таки. Вот спортивная сфера, да, спортивная отрасль. Была Олимпиада в Париже этим летом, и многие чиновники и спортсмены кричали: мы туда не поедем без флага и гимна, а те спортсмены, кто все же поехал, они бомжи, предатели Родины, иноагенты. Прошло несколько месяцев, значит, на пост руководителя министром спорта стал Дегтярев, он же руководитель Олимпийского комитета России. Видимо, установка в Кремле и в администрации президента поменялась, и теперь все те, кто говорили, что ох, ужас, ужас, предатели Родины, спортсмены, которые согласны выступать без флага и гимна, а теперь говорят: нет, нет, надо ехать на соревнования, надо бороться, ну и так далее. Ну, все-таки, да, что-то поменялось, где-то что-то поменялось. Может быть, я вижу логику в том, что, ну, если хоть кто-то выиграет из российских спортсменов на международной арене, то хоть как-то россияне порадуются, потому что поводов для радости-то не очень много в 2024 году. У тебя и цены, и инфляция, ну и так далее, да, и Курскую область, половину Курской области захватили. Но все-таки еще раз, да, может быть, что-то похожее произойдет, но пока что предпосылок нет. Ну, в случае с Троицей просто решение принимали два человека, патриарх и Путин. Там от смены людей под ними вряд ли что-нибудь изменится. Но вопрос в коммуникационных способностях чиновников и экспертного сообщества. Я точно знаю, что там есть люди, которые очень сильно переживают за эту ситуацию с иконой, в том числе люди довольно высокопоставленные. Вот. И тот факт, что они ничего не смогли сделать, это, конечно, тоже о многом говорит. Ну, то есть что-то, наверное, они сделали, но их деяния нам незаметны. Вот, потому что результат тот, который мы видим, собственно, худший из возможных сценариев для иконы. Но, может быть, они какой-то вот эти многоходовки не сработали или сработали не до конца, которыми были придуманы. Мы не знаем, как это все точно развивалось. Может быть, они в случае ухудшения придумают какую-нибудь новую, которая сработает. Но это же коммуникационная стратегия исключительно. Как донести туда, чтобы не потерять лицо, все эти суеверные мистические аргументы сохранить в целости, но при этом сделать то, что требуется для иконы. Еще одна тема – это
Новые сигналы о том, что РПЦ имеет очень тесную связь с силовыми структурами в России. Вы отметили, что патриарх за этот год вручил церковные ордена главе ФСО Дмитрию Кочневу, директору СВР Сергею Нарышкину, главе Агентства России сегодня Дмитрию Киселеву, Владимиру Путину, а также поздравлял с юбилеями и другими событиями главу Росгвардии Золотова, главу ФСИН Гостева и министра обороны Белоусова. Это ли не сигналы о том, что есть и очень тесные неформальные связи между РПЦ и силовыми структурами, и теперь как бы до неприличия, ну, знаете, как некоторых священнослужителей сложновато отличать, скажем так, вот тех, кто порой работает на силовые структуры. Ну да, я там еще тоже отметила, что в этом нет ничего нового, просто они очень забавно так кучно пошли в этом году, но в целом, то есть это забавно, когда ты так перечисляешь, но правда это немножко выглядит комично. Вот, ну, если отвлечься от содержания этого всего, видимо, я уже не настолько эмоционально вовлекаюсь, поэтому мне было скорее забавно. Хотя это происходило, безусловно, все и раньше. Вот. То есть тут нет специфически ничего нового. Но Золотов, он вручал икону, патриарх сразу, вот одна из первых его действий после начала войны, он торжественно вручал икону, собственно, Золотову со словами «Бей врагов, спасай Россию», условно говоря, это к этому сводилось. Сейчас не помню точную цитату, но там была довольно людоедская, как обычно. Вот. Ну, глава ФСИН, это вообще патриарх в этом кровно заинтересован, потому что ФСИН, ФСО, потому что ФСО его охраняет. С ФСИН тоже давние связи. Я помню, как еще тогдашний управляющий делами патриархии, то есть второе лицо после патриарха, поздравлял с скольки-то там летием, с 80-летием, наверное, систему ФСИН, из чего было ясно, что она ведет свое, так сказать, происхождение, собственно, от образования ГУЛАГа, и патриарха, который, ну, митрополита Варсонофия, патриархию, который все время повторяет, как она сильно пострадала при советской власти, совершенно это не остановило от поздравлений. Вот. Ну и так далее. То есть тут все как обычно. Ниже чуть-чуть после этого поста вы опубликовали еще подборку цитат патриарха Кирилла. Он высказывался в этом году много, в том числе, например, о санкциях, о смертной казни, о ядерной угрозе. Казалось бы, что вот ну, как это можно помирить в голове православного человека, но у Кирилла это получилось. И он, скажем, находил некоторые формулировки, которые оправдывали, например, там, вот, ядерный взрыв, ну или там, в смысле, вот, да, угрозу ядерную, или он говорил, что вот смертная казнь, ну не так-то это и страшно. Я процитирую про смертную казнь. «Господь Иисус Христос смертную казнь не осуждал, хотя сам незаслуженно претерпел смертную казнь. Церковь никогда смертной казни не осуждала. Если она осуществлялась по закону, ну, конечно, нигде она смертную казнь и не приветствовала». Ну и так далее. Я что в этот момент подумал? Вот вы помните, буквально пару месяцев назад, ну или что-то вроде этого, один человек устроил пранк для преподавателей нескольких школ. Он прислал им письмо якобы из «Единой России», что нужно сделать шапочки из фольги и выступить в поддержку российской армии. Ну, да, это было не настоящее письмо, но учителя решили это сделать и так далее. Вот я в этот момент подумал, если бы этот человек, ну или кто-то другой отправил бы такое фейковое письмо, например, с подписью «Из Лубянки» патриарху Кириллу, и попросил прочитать в качестве молитвы, ну, например, такие строки там: «Война – это мир, свобода – это рабство, незнание – это сила». Например, да, мы все понимаем, откуда это. И я бы не удивился, то есть патриарх бы Кирилл бы это сделал так, что все сказали: ну да, действительно. Вот я бы в этот момент не удивился. Вопрос мой следующий. Что вы подумали, почувствовали, когда слышали или читали вот эти вот высказывания о вещах, которые, там, не знаю, еще 3 года назад нельзя было и представить, и о них подумать? Себе представила патриарха в шапочке с фольги, теперь не могу просто остановиться. Да, шапочку он бы все-таки, конечно, вряд ли надел. А так, ну, знаете, меня, честно говоря, это не удивляет в том смысле, что у меня никогда относительно конкретно Кирилла не было никаких иллюзий, ну, почти никаких. Вот, ну, то есть до такой степени трудно было себе представить, но что он человек жесткий, амбициозный, недобрый,
не очень хорошо разбирающиеся в людях, склонный к компульсивным поступкам, ну и так далее. Это было ясно еще до того, как он стал патриархом. Вот, такой степени... Ну и было опять же ясно, что он, если пойдет против власти, то если ему будет казаться, что он может как-то стать над ними, да, что он сможет, что его власть окажется больше государственной. То есть такие иллюзии у него поначалу были, он иногда что-то такое взбрыкивал из этих соображений. Но ему очень быстро показали на место, технично, так сказать, поставили куда надо. И все, и с тех пор он там стоит на этом месте, и действительно, ну, они там периодически начинают что-то такое, вот, про традиционные ценности, там, про аборты. Сейчас у него еще одна из любимых тем, я просто про это не написала, потому что это какая-то отдельная история. Он теперь с мигрантами очень сильно борется. И патриарх несколько раз, в том числе там вот последний раз там в конце декабря на Перихальном собрании. И есть такой архиепископ Савва Тутунов, один из его таких ближайших помощников. Вот они очень озабочены проблемой мигрантов. И, в общем, на таких вполне националистических русских позициях находятся. Вот. Я не знаю, насколько эта тема, ну, вероятно, она тоже сейчас санкционирована как-то государством, или эта церковь, может быть, тоже им как-то форсировала, так сказать, отчасти эту тему. Но вот мы видим, то, что там детей мигрантов не будут брать в школы и так далее. Вот. Ксения, тогда в продолжении, может быть, этой темы вопрос. Мы прекрасно понимаем, как работает пропаганда в российских медиа и в российских общественных организациях. То есть есть какая-то методичка, ее пишут, составляют в Кремле, она поступает в, там, не знаю, редакции крупных медиа, их отправляют губернаторам, губернаторы по своим каналам дальше вот эти методички там рассылают, и примерно понятно, как государственные и прогосударственные структуры отрабатывают кремлевские нарративы. Есть ли похожая система в РПЦ? Потому что, ну, какие-то такие провоенные высказывания мы порой слышим на видео от священнослужителей из разных регионов, не только из Москвы. Где-то кажется, что это личная инициатива, но мы видим, что иногда какие-то нарративы повторяются. Скажите, что про это известно? Есть ли какая-то такая похожая структура сверху вниз? Ну нет, нарративы повторяются, потому что они, в принципе, не очень многочисленны, скажем честно. Я тут как начнешь заниматься вот этой всей идеологической стороной, вдруг понимаешь, что там просто, ну, нечем заниматься. Там 2,5 тезиса, которые все друг за другом повторяют в одних и тех же словах. То есть это совпадение, наверное, случайное. Методичек никаких, вот прям методичек не существует. Вот, но бывают, например, события, когда вот нужно было набрать какое-то количество священников на фронт, совершенно очевидно, что все, кто хотел, уже давно туда ушел. И вообще вот это Z-духовенство, которое... Это отдельно мое просто guilty pleasure, почитать телеграм-канал «Военный отдел», он называется, РПЦ. И там просто постоянно видео, фотографии, какие-то стихи. Ну, то есть там вот, если его только читать, то ощущение, что просто церковь только тем и занимается, что значит, поддерживает солдат на передовой, гоняет там на мотоциклах в камуфляжных, там даже Софрина пошила специальные облачения, камуфляжные, честное слово. Там есть набор типовой военного священника. Что-то довольно... Это жутко, но смешно. Вот. Но если вот на самом деле у нас, ну, как бы перекос некоторые оцениваешь, мы когда вот это все видим, нам кажется, что это тотально. На самом деле на местах большинство совершенно не горит желание туда ехать, особенно учитывая, что денег таких, как военнослужащие, контрактники, священники не получают. Уже церковь добивается уже не первый год, чтобы священников, капелланов этих военных приравняли к контрактникам по льготам и по зарплатам. А Министерство обороны почему-то не спешит этим заниматься и увеличивать количество мест для них тоже не спешит. Поэтому, значит, требуются добровольцы, волонтеры. А они кончились, все, кто хотел, уже давно ушли. Некоторые даже погибли. Поэтому, значит, было разослано, вот к вопросу о типовых письмах, да, было разослано, видимо, циркуляр из патриархии,
с указанием, значит, что нужно нам набрать, значит, 250, кажется, священников-добровольцев для работы в зоне боевых действий. Вот. И вот я так понимаю, что был этот циркуляр, потому что я видела из 2 епархий письма, которые направили своим священникам уже местные епископы. И там были формулировки под копирку про эти, значит, командировки в зону боевых действий, про то, что нужны волонтеры и так далее. Но я потом спросила, ну и как, набрали у вас волонтеров-то? Да не хочет никто туда ехать. То есть там какие-то компромиссные варианты, что люди съездили там в командировку с гуманитарной помощью, там типа по социальной линии, аккуратненько, значит, гуманитарочку доставили и вернулись. Вот. То есть нет никаких рычагов заставить их идти этими волонтерами, бросать свои семьи и так далее. Они, может, и не против этой самой СВО, но и не настолько за, чтобы туда идти. Молитву читают о победе, и все, и отстаньте от нас, больше ничего делать не будем. Ну, то есть на местах это выглядит в среднем примерно так. Ксения, еще последняя тема, которую хочу с вами обсудить. Сегодня утром вы написали о том, что вот «Новая газета Европа» опубликовала расследование про митрополита венгерского и будапештского Илариона. Оказалось, что у него венгерское гражданство, и что он владеет замком в Венгрии, и, судя по сведениям журналистов, он склонен к отношениям с юношами, что явно понятно, когда это попадает в публичную плоскость, в РПЦ. Какие же тут духовные тоскрепы? Срочно нужно что-то с этим предпринимать. И вот с утра еще не было понятно, как эта история может завершиться. Ближе к вечеру последовали заявления. Расскажите, как, по вашему мнению, эта история завершилась благополучно для Илариона? Скажите, что произошло, и как это, может быть, оценка ваша? Насколько он вышел без серьезных потерь из нее? Не, ну потери его, конечно, серьезные, прежде всего репутационные. Вот. Но история такая, что действительно журналист из «Новой газеты Европы», к нему обратился вот этот юноша, который жил с митрополитом Иларионом некоторое время, совершеннолетний, заметим, на всякий случай, что этого греха нет. Вот, хотя очень юный человек. И он записывал, у него есть аудио-видеозаписи, которые, собственно, были опубликованы, ну, которые подтверждают подлинность, да, по крайней мере, фактической стороны рассказов. Вот, там есть совершенно комичное видео, как митрополит едет на самокате по своему замку. Ужасно трогательно. Вот. Ну и да, действительно понятно, что какие-то там у него были отношения. И, судя по всему, он вообще имеет склонность к юношам. Вот этого человека, который все слил, зовут Георгий Сузуки. Он японец. Вот, просто он вырос там в православной семье, его приемная мать русская, соответственно, по-русски говорит с акцентом, но более-менее связано. Вот, а были там еще люди там китайского, корейского, не знаю там какого. В общем, явно, что митрополиту такой нравится. Вот. Он, безусловно, ну, насколько можно судить, зная там что-то про него и прочитав эти материалы, безусловно, не склонен к насилию, он не... Ну, короче, ничего такого, что было бы наказуемо каким-то образом вне православного контекста, он не делал, скажем так. Вот, поэтому мне бы не хотелось его личное дело разбирать в этой связи. Вот. Но, безусловно, да, публикация была мощная, потому что там с этим мальчиком, юношей, с этим связано то, что он украл у Илариона, прежде чем сбежать от него, там какие-то вещи, и на него заведено уголовное дело. Но, в общем, там юноша этот тоже такой ненадежный рассказчик, очевидно. Он завел YouTube-канал, он писал всем многим журналистам писал и пытался мне тоже писал. Вот, мы с ним переписывались некоторое время, но он хочет только продавливать какую-то свою версию. Совершенно непонятно, кто за ним стоит, потому что у него профессионально снятое видео, и явно он читает по суфлеру текст, который он сам не мог бы написать. Ну, и с точки зрения как бы русского языка и формулировок, и с точки зрения знания каких-то обстоятельств, там, в том числе церковной жизни, ну, то есть по нему просто понятно, что там есть какие-то продюсеры, видимо, не сильно компетентны. Не знаю, трудно сказать. Это какая-то мутная история, которая, может быть, потом всплывет, но как сюжет, это, конечно, был на фоне всех остальных ужасов довольно развлекательный, честно говоря.
Особенно мне нравятся люди, которые до сих пор верят, что Илларион был какой-то очень могущественный. Это вообще не так, и в Венгрию его уже отправили, в общем, подальше от патриарха, потому что он провалил все, что можно. Он умеет только раскручивать, пиарить себя. Вот у него там есть Телеграм, YouTube-канал, у него были фильмы на телеканале «Культура», пока он еще был в силах, он там книжки издает, он композитор, в конце концов, он же заканчивал консерваторию действительно по классу композиции, или как это называется. То есть он, да, профессиональный композитор с дипломом. Периодически пишет музыку, ездил с гастролями, с концертами, и были, ну и все такое. К сожалению, да, это вряд ли теперь ему удастся с таким размахом продолжать. Ну, были какие-то там личные спонсоры, которые его поддерживали, и так далее. Ну, то есть он какие-то вопросы решал, но сказать, что он был какой-то супермогущественной, самостоятельной фигурой, обладающей субъектностью, довольно сложно. Но скандал действительно получился довольно большой, особенно учитывая, что в это вовлечена какая-то международная политика, потому что это все-таки Орбан, который выводит патриарха из-под санкций ЕС из раза в раз. Вот последний раз был там неделю назад. Очередной пакет санкций, из которого, значит, по настоянию Орбана вывели патриарха и кого-то из спортивных чиновников. Но я уверена, что это не Илариона рук дело, что если он и был в курсе каких-то отношений патриархии с Орбаном, то на таком представительско-посредническом уровне, потому что вряд ли ему доверяли какие-то серьезные вещи. И тем не менее гражданство он венгерское себе выбил по какой-то эксклюзивной схеме. Замки имел, вот. Теперь его отправили. Вот сегодня просто действительно Синод принял решение. Была же создана комиссия целая по расследованию, связанному с Иларионом. Безусловно, патриарха возмутило не тот факт, что там были мальчики или не были. Иларион далеко не самый злостный, аморальный человек в РПЦ. Он довольно мирно жил своей частной жизнью, никого не обижая, и даже как-то их... одинок им был, грустно. Патриарха взбесили, я так предполагаю, две вещи. Первое, что он вообще допустил утечку, что значит, это вот трепло теперь дошло уже до такого. А во-вторых, что в одной из этих записей Иларион этому Сузуки своему рассказывает про то, как патриарх не делится своими крупными спонсорами. В общем, обсуждает патриарха лично, раскрывает какие-то финансовые, не то чтобы очень конфиденциальные вещи, но тем не менее, то есть он публично пошел против, даже не пошел против, а вякнул что-то против патриарха такое неприятное. Но за это его и забанили. Теперь, значит, сегодня комиссия приняла решение, в смысле, Синод принял решение по представлению комиссии, насколько я понимаю, я еще не успела вчитаться, но там все довольно мягко, могло быть гораздо хуже. Его отправили жить в Карловы Вары до того, как что-нибудь изменится в какую-нибудь сторону. Во всяком случае, в Россию не вернули, мне кажется, и сана не лишили. Мне кажется, для него уже эти два обстоятельства уже должны быть значимы. Еще один итог лично для меня – это то, что я именно в этом году, в начале 2024 года, подписался на телеграм-канал «Православие и зомби», где вы рассказываете новости о том, что происходит в широком смысле слова в православном мире. И это не только, как это называется, внутрицеховые новости. Вы объясняете, что это значит в целом для жителей России, и уж тем более для верующих. В вашей подборке есть еще две темы. Это проблема у эстонской церкви, о которой вы говорили в начале, и то, что происходит в Украине, где есть несколько групп интересов в силу. Да? Вот об этом как раз наши зрители смогут прочитать у вас в телеграм-канале «Православие зомби». Ссылка в описании. Подписывайтесь, потому что я помню, что в начале года там, что-то, если я правильно помню, там было 11-12 тысяч подписчиков, сейчас уже больше 20, то есть вы выросли за этот год. Да. И во многом, потому что вы как-то соглашаетесь приходить в эфир к СМИ, к разным проектам, к нашим коллегам и поясняете, что значит то или иное решение или иное высказывание. За это говорю вам огромное спасибо в очередной раз. Спасибо, Ксения, Макс. спасибо вам, да, это Ксения Лученко, журналистка и автор телеграм-канала «Православие зомби». Всего хорошего. С Новым годом!